Бойовики обстріляли Донецьк, загинуло семеро мирних жителів. Є поранені. Повідомляє інформаційний центр РНБО. За інформацією сайта «Інформатор ЛГ снаряди влучили в тролейбус. Там є вбиті, і поранені обстріляли площу біля палацу культури, де роздавали гуманітарну допомогу. Там також є жертви дані про загиблих і поранених уточнюють. Я під'їхав, Люди начали біжати до мене, щоб швидше уїхати. это уехать быстрее с места вот. и, получается, я только стал выруливать за троллейбуса, второй или третий взрыв э, получился, взорвалась. В частности, были обстреляны и многоэтажные дома в густонаселенных районах, и один из снарядов разорвался в непосредственности от ДК имени Куйбышева. В этом ДК находится очень большой пункт выдачи нашей гуманитарной помощи. Нам неизвестно о том, сколько было людей, но это очень большой пункт выдачи. По ситуации вот, от жителей говорят, что обстрелы продолжаются, в разных точках города слышны выстрелы.